самых счастливых чувашей на свете. Если нас 1,5 миллиона, то мы самые счастливые, потому что мы опять пришли на прародину, нашу прародину, на прародину наших предков. Тут было основано великим ханом государство Великая Болгария, Золотая Болгария. Государство, которое является прародиной волжских болгар и дунайских. Мы уже в этом году в июле месяце совершили паломничество в город Туркестан в Казахстане. Это на стыке границ Киргизстана, Узбекистана и Казахстана. Рядом город Чимкент, город Ташкент. И вот энциклопедии и историки знают, что недалеко от города Туркестан, в местности под названием Монбулак, как раз родился будущий хан Кубрат. Это была летняя ставка хана Набу-Динского хана. И его дед отправил своего младшего, внука, не сына даже, а принца, будущего наследника, отправил на запад. И молодой Кубрат должен был здесь, привести покорность, привести порядок. Вот он отправился с небольшим войском и путем дипломатических усилий и благодаря своему природному уму, успехам дипломатии, он сделал большую карьеру, основал первое болгарское независимое государство, которое вошло в историю под названием Великая или Золотая Болгария. Он должен был вернуться обратно, доложить деду своему о том, что его поручение выполнено, но в это время уже западно-тюркский каганат распался, там началась гражданская война, и он не вернулся, остался здесь, жил до глубокой старости. И в чувашском народе сохранилась легенда, что перед смертью он собрал своих 5 сыновей. Вот мы хотим поставить 5 таких вот столбов, скажем, и вокруг них, как единство. Он собрал 5 своих сыновей, дал им пучок стрел. Сказал: сломайте его. Как ни пытались его сыновья, они были очень сильные, могучие, но никак не смогли они сломать пучок. Тогда он взял, разобрал пучок и каждую стрелу по отдельности сломал своими старческими руками и сказал: как видите, когда они вместе, их никто не сможет сломать. А если когда их разобрать, по одному легко можно сломать. У нас по чувашскому обычаю вот сейчас это место должно быть очищено. Духов, разные такие места были. Вот у нас девушки, незамужние, еще не женатые юноши, совершат обряд крещения, обряд изгнания злых духов всех мест. Сейчас, может, сразу не получится. Сейчас. Hadi, şu hadi, aslında şu. Сейчас
Хочу взять себе второе чувашское имя. Какое ты будешь хочешь? Пинерпи. Пенесло. Пенерби. Пинерпи. Пенерби, хорошо. Кого ты хочешь, чтобы у тебя был большим папой или большим мамой? Я хочу взять себе большим папой дедушку. А мамой? А мамой Камбулашин. Людмила Аркадьевна. Давайте кинь. Это моя Хорошо. Это моя ученица. О, ты боже. Часто Селиме. Хорошо, парбут. Шаврунар. Кивелемы. Вот. Нам дали 10 минут собраться и пойти туда. Иначе все. Все тут нет, прекрасно. Все тут. Вот. Мы сюда еще придем. А иначе все. Вот куда нас придет минут. Я что-то говорил. Чем здесь вы заберетесь, не кончается все это день. Ну, даже не ссора, а спор. Хотя это не факт, что она холодная. Еще больше. Там еще. Вот сюда лучше подходите, к этому борту, там не нужно подходить.
в центре города одно. Всего этого уже... И что люди выбросить в хозяйственную яму просто в мусор. Или кто использовали как раз эту керамику для того, чтобы сделать замощение улицы, своего дома, очага и так далее. И вот когда археологи работают, они начинают потом собирать, склеивать, смотреть эти ямы. Или, например, в доме подвал, произошло какое-то восстание политическое, какой-то конфликт и так далее, город или сгорел, или вот дом был разрушен, а подвал остался. И вот как раз площади стали строить. Но опять же, например, вот верхний раскоп, вот где сейчас да, там закрыты очень интересные объекты, там в античное время, в классическое время, да, где-то с рубежа 6 века до нашей эры по времени,